Приветствуем всех на канале Фарфор Европы. Сегодня продолжение разгадка викторины. Оставайтесь с нами, чтобы узнать секреты этих кофейных пар. Что они скрывают? Подписывайтесь. Но вначале народное голосование. Какие пары выбрали наши зрители? Пара номер 4 не получила ни одного голоса. За пару номер 7 тоже никто не проголосовал. Мы обязательно расскажем подробно обо всех парах и покажем топ-3 наших фаворитов. Смотрите до конца, чтобы не пропустить. Пара номер 9 получила 1 голос. По 2 голоса получила номер 1 и пара номер 5. 3 голоса получила пара номер 6 и столько же 3 голоса получила пара номер 8. И фавориты народного голосования: пара под номером 3 получила 4 голоса и лидер среди наших зрителей и подписчиков пара под номером 2 получила 5 голосов. Ну что ж, давайте посмотрим, что скрывают эти кофейные пары и какая из них действительно достойна внимания. Покажем и расскажем наш топ-3. И начнем по порядку. Вот у нас номер 1. Посмотрим поближе. Такую интересную, очаровательную кофейную пару. Посмотрите, какая красивая ручка. Ручка-завиток. Возможно, тут даже сердечко. Кто что видит. На 3 львиных ножках. Это деколь. Какие-то интересные ягодки барбариса. Или это цветочки? Серая роза и, наверное, листики оранжевые. Но очень такой нетипичный, редкий декор. Посмотрите, такой красный с серым. Очень интересно смотрится. Вообще серый декор бывает редко, и он всегда очень изысканно смотрится. Он как бы своим благородством оттеняет яркие цвета. А тут еще и золотом дополнено. Причем, посмотрите, золото в идеальном состоянии. Видимо, хранили в витринке и любовались. А там еще и внутри маленькие букетики. Ну и тадам! Давайте посмотрим. Клеймо. Ух ты! А клейма-то нет. Здесь только номер, а клеймо будем смотреть на блюдце. Может быть, тут есть? Ну-ка, вот наше блюдце, посмотрим. Есть клеймо. Смотрим. Это Томас, Бавария. Клеймо довоенное, до Второй мировой войны. Напомним, что Томас входит в концерн Розенталь. И переходим ко второй паре. Вот еще раз полюбуемся, как вместе выглядит. И поставим аккуратно. Номер 2. Вот такая чашечка с блюдцем. Несколько выбивается из общей картины, прежде всего своими размерами и формой. Вот давайте посмотрим, такая большая, особенно по сравнению вот с Томасом предыдущим. Да, вот, пожалуй, видите? в 2 раза больше, если не в 2,5. Вот интересная такая ручка, видите? Очень широкая и много золота. И вздернутая вверх. Интересно идет декор, сочетание пейзажей с стеночками такими, как кружево. Да, кружево. И обратите внимание, это же ручная роспись. Вот как детально все прорисовано. И точно так же На на блюдце. блюдце
разделено на 4 части. 2 части – это пейзаж, ручная роспись, и 2 части – это золотые кружева. И в серединке кружева, как солнышко, как цветок. И смотрим клеймо у этой пары. А клеймо здесь вот такое. Это одна из достаточно малоизвестных художественных мастерских. Оформили чашечку, такую шоколадницу в стиле шоколадниц и чашечек XIX века. И посмотрите, вот как раз-таки характерно, что на 4 сегмента разделено блюдце. Такое можем увидеть, например, у Хелены Вольфсон. Скорее всего, эта пара была сделана во второй половине XX века. Да. А кто же у нас под номером 3? Здесь достаточно легко догадаться, благодаря именно технике. Это уникальная техника ручной росписи, когда используются даже не обычные краски по фарфору, а специальная такая стеклообразная масса, которая накладывается специальной кистью. Конечно. И этим она создает объем этого декора. И, конечно, поэтому легко догадаться, это Жолнай. Венгрия. Одна из самых знаменитых венгерских фарфоровых мануфактур. Известна своим высочайшим качеством. Кроме высочайшего качества, еще давайте полюбуемся такой очаровательный декор. Помним, что изображения бабочек, насекомых очень и очень ценятся на фарфоре. Да, различных жуков, стрекозок. А эта кофейная пара была создана во второй половине XX века. Номер 4. Такая загадочная, сказочная, практически вся в золоте, кофейная пара, золотое полунутро. Помним, это по терминологии российского фарфорового магната Кузнецова. Фарфорового короля, можно сказать. Посмотрим. Ручка такая. Как крыло бабочки. И в таком стиле, скорее всего, ар-деко, что подчеркивает еще и ножка. И давайте посмотрим. И это у нас Эшенбах, Бавария. Красивое яркое сочетание василькового цвета и золота, что делает эту мокапару очень эффектной. Вообще золото, когда солнышко, конечно, будет переливаться, очень красиво. Ну и в идеальном состоянии золота. Ручка такая, еще раз давайте посмотрим, в эстетике ар-деко. Сама чашечка тоже. Но и предположительно эта кофейная пара была создана перед войной, перед Второй мировой. Номер 5. Это самая загадочная кофейная пара нашей викторины. Посмотрите, насколько она не похожа на все остальные. Вот еще раз крупным планом быстренько посмотрим, насколько она отличается. Насколько она уникальна. Посмотрите, форма. Форма как будто волны. Маленькие очаровательные ножки.
очень элегантные. Золота не так много. Может быть, была создана в период очередного экономического кризиса, когда экономили золото? Как вы думаете? Вполне возможно. Вот, но тем не менее очарование. А по фарфору, по рельефу тоже идут какие-то выпуклости, но они чувствуются только пальчиками. Не знаю, как передает, видите вы или нет, такие как жемчужные точечки. Вот особенно видно, да, вот сейчас вдоль золотой этой полосочки. И еще смотрите, вот давайте посмотрим на блюдце. Видите, вот такие жемчужные точечки идут. Кроме золотой линии, еще рассыпали жемчуга сюда. И посмотрим клеймо. На зеркале тут это немножечко осталось, видимо. Бумажка. Та бумага, не обращайте внимания. А клейма-то и нету. Может быть, есть на чашке? И тоже нет клейма. Есть только номер или подпись художника. Это, безусловно, ручная работа. Мы предполагаем, что это Германия, это Силезия, и это, безусловно, как минимум рубеж 19-20 веков, а возможно и ранее, то есть 19 столетие. Если вы когда-нибудь встречали эту форму, можете нам подсказать в комментариях. Смотрите, как интересно. Вот хорошо видно форму. Да, рельеф великолепный. И еще раз, это ручная работа. Видите? Вручную прорисовано, кроме золота, прорисованы еще и цветы. Номер 6. Давайте еще раз поближе полюбуемся. Тоже очень необычная форма чашки. Ручка. Как вы думаете, кто это? Были разные предположения. А это дельфин. В XIX веке очень любили изображать дельфинов и на фарфоре, и в металле. И это как раз стилизация под дельфина. Давайте посмотрим. Очень богато позолоченная чашечка на 3 львиных лапках, которые тоже очень богато покрыты золотом. Блюдечко также с золотом. И давайте теперь посмотрим. Ну-ка, секрет. Гюльчатай, открой личико. Это Пиркенхаммер, Чехия. Это современная чашечка, которая стилизована под чашки XIX века. Отсюда и ручка в форме дельфина. Львиные лапки. А вот здесь посмотрите, богато позолоченное – это изображение льва. Львиная голова. Грива. И с другой стороны тоже. И вот эти вокруг льва веточки на зеленом фоне – это не деколь. Это уже машинная работа. Это совершенно новые, современные технологии, когда декор уже печатает машина. Вот. Это получается повторение легендарной модели, очень популярной, которая взята была из архивов. Модель старинная, XIX века.
А данная чашечка, она современная. Это конец 20-го, начало 21 века. Номер 7. Маленькая, миниатюрная, очень элегантная. Очень тонкий фарфор, очень деликатный, очень приятно держать в руках. Посмотрите, какая ручка, ар-деко, Ручная роспись. полевые цветы, что крайне редко встречается, именно полевые. Блюдце необычное, блюдце углубленной формы. И посмотрим клеймо. И клеймо. Вот здесь слабовато видно. Давайте посмотрим, может быть, на блюдце. Поярче будет. Так, и здесь хотя бы немного ярче. Вот видите? Подсказывает нам, что это ручная работа. Вера, и это легендарный Нимфенбург, прямой конкурент Майсена. Всегда фарфор высочайшего качества. Легенький-прилегенький. Просто воздушный. Вот от такой красоты даже теряется фокус. Это мокапара. По возрасту. Это начало 20 века. Номер 8. Восьмерка как символ бесконечности. И вот у нас тут такая бесконечно чудесная, бесконечно очаровательная кофейная пара. Посмотрите, как красиво выглядят вот эти вот чарующие гирлянды. Это не что иное, как Silver Overlay. Это серебро. Такая драгоценная мокка-пара. При простой форме роскошный декор. Но форма не такая простая. Красивая, элегантная. Вот заостренная ручка ар-деко. И давайте посмотрим. Посмотрим клеймо. По клейму вы видите, это Розенталь, 1926 год. Однако Розенталь – это именно изготовитель белья, самого фарфора. А серебряная накладка была изготовлена на ювелирной мастерской, которая именно этим занимались, на этом специализировалась. Мастерская ставила клеймо 1000 из 1000 и свое наименование Deutsch. Вот здесь справа от ручки, наверху. На более поздних предметах уже стали ставить свое яркое клеймо непосредственно на фарфоре. Об этой прекрасной технике наложения серебра на фарфор, Silver Overlay, мы обязательно расскажем в одном из наших последующих видео. Так что подписывайтесь, чтобы не пропустить очень интересную информацию. И последняя пара в нашей викторине, the last but not the least, последняя, но не значит самая неценная, далеко не это не значит. Под номером 9 вот такая красотка с совершенно необычной ручкой, которая, как мы уже и говорили, напомнила нам ангелочка, и с вылепленными вручную розочками, декор. Посмотрите, на листиках даже такие вот
Прожилочки. Прожилки видны. Такая красота. И само блюдце как будто состоит из лепестков. Это деколь. Вот так фокус есть. Есть. Смотрим клеймо. И клеймо. Это Геральт из города Тетау. И видите, внизу написано, что это ручная работа. Вот такие красивые розочки. И это вторая половина 20 века. Это самобытная фарфоровая фабрика, которая придумывала свои интересные эксклюзивные формы, к сожалению, закрылась. Работала с 1904 по 1997 год. Спасибо всем, кто принимал участие в игре. И, как мы обещали, наш топ-3. Вы, наверное, догадались, что это номер 5 Мокопара из Силезии конца XIX века, номер 7 Нимфенбург начала XX века, номер 8 Розенталь Сильвер Оверлей начала XX века. Эти 3 пары имеют высокую инвестиционную привлекательность, так как у них ручная работа, антикварный возраст и прекрасное исполнение. Вам понравилась игра? Ставьте лайк, подписывайтесь и до новых встреч. Пока!